Друзья, всем доброго времени суток. Начинаем сегодняшний Zoom, международный Zoom «Результаты по здоровью». Каждый вторник мы приглашаем ребят из разных уголков мира, чтобы они поделились своими результатами, не только внешними, но и внутренними, потому что у некоторых людей сеется сомнение, недоверие, и что бы они ни пробовали в своей жизни, они уже никому и ничему не доверяют. Но наша действительно система пошаговая, комплексная, которая работает на клеточном уровне, дает шедевриальные результаты. Сразу хочу отметить, что мы не работаем с диагнозами, мы никого не лечим. У нас все, что лечить, мы отправляем к врачу, они спасают наши жизни, работают на уровне симптом, а наша с вами задача не доводить свой организм до подобного состояния. И благодаря чему мы это делаем? Есть компания, международный холдинг, которая производит продукты для нашего здоровья. И отличительной особенностью этой компании является то, что она разработала, ученые с мировым именем, разработали простую, пошаговую методику, алгоритм действий, который позволяет на клеточном уровне наш организм очистить от ненужного и дать все самое необходимое. И сегодня вы действительно в этом убедитесь. И у нас сегодня будут гости с разных уголков и континентов. И первое слово первому выступающему я предоставляю. Так, это у нас Киев, Украина, Алина Тавсенко. Алиночка, ты с нами? Как раз эта девушка сейчас поделится. Когда я ее увидела, мы с ней познакомились на просторах Фейсбука. Мы с ней почти что одногодки. И когда я увидела свои 50 лет, как она выглядит просто куколкой, как 25-летняя девочка, да, и я, конечно, была очень восхищена, потому что это труд. И как такое возможно? И когда нам говорят и списывают на возраст, да, что вы хотите, у вас уже возраст. Ничего подобного. Не верьте этому никому, потому что наше здоровье в наших руках, и все можно восстановить и выглядеть в 50 лет на 25, а в 25 можно выглядеть на 50. Алина, если ты с нами, включай микрофон. Включила. Добрый вечер всем. Меня зовут Алина, я с Украины. Мой путь, мне 50 лет, как уже Наташа сказала, мы с ней почти одногодки. И да, действительно, если смотреть за своим здоровьем, ухаживать за собой, да, то есть вкладывать в себя, мы получаем такие вот результаты. Начну с того, что мой путь к здоровью очень долгий был. Еще 25 лет назад я начала заниматься своим здоровьем, потому что у меня были проблемы. Вот, я перенесла 2 операции, которые мне дали очень такие большие последствия, наркоз и антибиотики. Это было все в 1 месяц, это была очень сильная нагрузка на организм. И ходила я по врачам и пыталась как бы найти причину всех моих последствий, но мне как бы гастроэнтеролог одно говорит, эндокринолог другое, короче, ничего мне не помогло, и я поняла, что мне нужно искать где-то, я даже колола дорогостоящие уколы с аптеки, которые там, для иммунитета, и они мне не помогли. И у меня был залеченный гастрит. К сожалению, я очень сильно мучилась. Но это все просто дало мне вот последствия, я же говорю, наркоз и антибиотики, да. А, и я поняла, что мне нужно искать где-то на стороне, то есть не у врачей. И я поняла, что врачи, они, ну, как бы не позаботятся о тебе так, как ты сама не позаботишься. Хорошо, что я это поняла тогда и начала это, ну, тогда заниматься своим здоровьем. И первая моя компания это была Циньши.
Вот 3 года я пила эту продукцию. Честно, на сегодняшний день, уже сравнивая все продукции и там, где я сейчас, да, в коралловом клубе, я не получила результаты, я перешла на другую компанию. 10 лет я была в той компании, долго восстанавливалась. Ну, что-то восстановила, что-то нет. У меня еще были большие проблемы со спиной. Вот. В итоге я перепробовала продукцию почти 10 компаний и изучала каждую продукцию, экспериментировала на себе эти продукты, как они работают, с чего они состоят и так далее. Но как о бизнесе у меня не было речи. Я просто занималась своим здоровьем, ставила себя на ноги. Потом в 17 году мне пришлось познакомиться с коралловым клубом, но неудачно, и я как бы отставила. Почему? Потому что я была в очень сильном стрессе, 3 года по семейным обстоятельствам. И мне тогда как бы никто не подсказал, что в стрессовой ситуации нужно еще принимать вот сейчас концепции здоровья, когда мы пьем там грифонию, да, ну, рекомендуют грифонию принимать, чтобы эффект был лучше, потому что стресс, он будет мешать эффективности восстановлению здоровья. Вот. И тогда была моя следующая компания другая, то есть я оставила коралловый клуб, но я запомнила, я его 3 года пила или 2. Тогда у меня еще и питание я не налаживала, ну, то есть у меня были проблемы с питанием еще. Вот, но я очень сильно запомнила вот воду, коралловую, Coral Mine. Я тогда еще сравнила и поняла, что такой продукции нигде нету, и то, что ну, те результаты, которые я видела, когда я ее пила, да, это уходила и отечность, и у меня не было целлюлита, и я похудела, ну, то есть много-много чего как бы делает это, вот, ну, э, как работает Coral Mine. Значит, ну и тут как бы война, да, и мы все уехали. Я уехала к маме в Грецию, вот я там на фоне стресса набрала вес, то есть у меня получилась следующая как бы проблема, потому что я всегда была худенькой, вот, и я набрала 19 килограмм, то есть в общей сложности как бы там до войны, вот до начала войны, во время как бы. И что-то так. Вот. Когда я на себя посмотрела в зеркало и поняла, ой, что-то надо делать, потому что, ну, у меня как бы немножко вернулись там проблемы по ЖКТ, короче. И я вспомнила про коралловый клуб и думаю, надо возвращаться и как бы в коралловый клуб, ну, как бы сравнивая с другими компаниями, продукцию, то я очень быстро восстановилась, начала с детокс-программы, вот, подключила High Fiber, подключила наши бьюти-коктейли с коллагеном. Вот, ну, короче, я подобрала себе сама, ну вот по своему как бы состоянию организма. Мне когда-то научила врач, потому что я, ну, в других компаниях очень много общалась с врачами, да, и она меня научила прислушиваться к своему организму. И вот я себе подобрала, зная свои проблемы, подобрала себе как бы продукцию. И я уже на второй-третий день я уже начала видеть результаты от нашего хайфайбера. Мне очень зашла эта клетчатка, сравнивая опять же с клетчаткой других компаний, это самое классное. Ну, это
крутая, во-первых, по составу, по вкусу и по действию, реально мне очень понравилось. Потом коктейли, я тоже пробовала разные коктейли, и в ЛР, и на Херби, ну, короче, везде. Очень классные у нас коктейли вообще просто, и состав, то, что там и 3 вида белка, и коллаген еще, и все витамины, то есть все сразу. Вот, что еще, значит, еще у нас, еще я себе подключила потом метастик, вот, который очень тоже классно работает. Этот продукт у меня сейчас, ну, он у меня все время как бы, я его даже в сумочке ношу с собой, эти стики очень удобные. Значит, что? У меня еще, значит, проблема была с левым плечом, с суставом и с коленом. И вот как-то внезапно у меня, то есть схватила вот этот сустав, я не могла ни рукой подвигать, ничего. То есть у меня были такие боли и колено. Это моя была как бы старая болячка, как бы, ну, старая моя проблема, которая вылезла вот внезапно. И на то время я решила, как раз у меня был повод попробовать наш коллаген. И когда я выпила, ну, 10 дней пропила, и 10 дней я мазала нашим кремом. Рельеф. Да, вот это все, что я делала, как бы коллаген пила и крем. И через 10 дней у меня как рукой сняло до сегодняшнего дня. Это уже, сколько уже прошло времени. Я, то есть боли нету, ну, то есть у меня проблем нету с этим суставом, с коленом тоже. И когда я уже пропила почти, ну, почти месяц, я начала видеть результаты по коже, потому что когда я худела, да, кстати, я забыла сказать, что я еще поменяла питание, то есть я очень много переискала в интернете, что правильно кушать, ну, утром, допустим, в обед и вечером. Вечером я ничего не ела, я пила наши Hello, какие how are you? чат. I'm good. How are you, Nadia? Good, good. Thank you. Вот когда я вот это все в комплексе, да, и питание, и наши продукты, я, ну, начала видеть очень крутые результаты. Ну, во-первых, в течение 8 месяцев я сбросила 19 килограмм. Параллельно я пила коллаген, у меня не было такого вот, что вот когда ты худеешь, да, как бы это все-таки, ну, много, да, 19 килограмм. И у меня вот прям, ну вот я видела, как кожа подтягивается, то есть нигде на теле. Ну, плюс, конечно, я ходила еще на море, я плавала, да, то есть это тоже очень сильно, ну, дало. Но когда я увидела эффект коллагена на своей коже лица, глаза блестят, кожа блестит, то есть, ну, ты сияешь. Во-первых, у меня начала подниматься самооценка, и это заметили мои подписчики, мои друзья, которые мне писали. Мне даже девочка пришла, она тоже с Украины, в Греции была, и она говорит, если честно, я пришла на твою уверенность, слишком большую уверенность, на твою самооценку. И вот мы до сих пор с ней дружим, и она тоже пьет продукцию, тоже как бы в коралловом клубе. Ага. Благодарю, Алина. У тебя действительно многогранные результаты. Подскажите, были видны фото, которые я продемонстрировала, Алин, твои? Да, были. Я не Отлично, видела, не 19 знаю. килограмм, да, висящий подбородок, животик, да, и, конечно, когда ты смотришь на себя в зеркало, ну, неприятное отражение, мы всегда хотим в любом возрасте быть стройными, красивыми, энергичными и при этом здоровыми. Благодарю за твои многогранные результаты.
продолжай дальше делиться и нести свою уверенность и наши возможности компании, которые действительно меняют нас и не только снаружи, но и изнутри. А следующее слово я предоставляю Антонине Елисеевой, которая поделится результатами своей дочки. Она сама получила у нас очень яркие результаты благодаря концепции здоровья, а сегодня она расскажет результат своей дочери. Правильно я поняла? Антонина, вам слово. Да, все правильно. Я в эфире в который раз. Приятно вас видеть всех. Мою историю все, наверное, знают, потому что несколько эфиров вы меня приглашали. Ну, я не буду сейчас на этом останавливаться. Коралловый клуб, конечно, и наш замечательный плюс H500 спасли мою жизнь. И теперь я всем рекомендую, всем советую. И мой любимый продукт – это Гидромакс на самом деле. Я не остановилась просто на том, чтобы пить просто коралловую воду. Я пью полностью все, что входит в коробку Гидромакс, и всем рекомендую. Но сегодня я хочу поделиться с вами результатом, который для меня новинка, но приятно удивила. У моей дочери периодически с 6 лет были проблемы с кишечником. То есть это были запоры постоянные, и она мучилась. И болями, то есть, чтобы сходить в туалет, требовалось несколько дней. Но я не знала, как ей помочь, и мы покупали гельметики, да, называется, гельметики против глистов. Это гельметики в аптеке, которые убивали внутри ее кишечника определенные виды бактерий, грибов и паразитов, но, насколько я теперь уже понимаю, они оставались у нее внутри. Вот, то есть не чистился кишечник. И со временем это усугублялось, продолжились у нее и запоры, и все, и все, что с этими боли, и запоры. И вот недавно, буквально 2 недели назад, она жаловалась на то, что у нее был зуд очень сильный перед сном. Мы ложились спать, и она мучилась зудами, не могла уснуть. У меня не было возможности на тот момент взять полностью Парашильд Плюс, потому что это нужно было заказать и подождать 2 недели. Все, что у меня было на тот день, в тот день, это только Опистоп из этого комплекса замечательного, который до этого пропила моя старшая дочь с потрясающими результатами. Мы начали пользоваться Опистоп, и за первые 3 дня прошел полностью зуд. Через неделю, через 5 дней наладился стул. Полностью прошли, все ушли боли. Мы не оставили пить Опистоп, мы продолжаем его пить и будем допивать до конца. И после этого также я возьму полностью всю программу для того, чтобы все виды паразитов, все виды бактерий, чтобы они все все-таки ушли, и результат был максимальным, эффективным, чтобы до конца уже решить эту проблему. И, в принципе, насколько я поняла, это нужно делать раз в год хотя бы, особенно в тех семьях, где есть животные. Лично у меня с детства был диагноз, назывался токсоплазмоз. Ребята, это паразиты, которые живут в крови, которые переходят к нам от домашних животных. И я скажу, это очень серьезная вещь, которая влияет не только на кишечник, она влияет на гемоглобин, на аппетит, на ожирение. То есть все-все. Желудок – это наше второе сердце. И я счастлива, что сейчас, имея тот опыт, который я имею, я теперь могу помогать своим детям и, даст Бог, своим внукам вот такими замечательными программами. Что по ценам? Что по ценам? Я не знаю, я живу в Израиле, я пошла сравнила. И я вам хочу сказать, что в наших суперфармах, где продаются биодобавки, цены намного дороже. Если кто-то говорит, что наша продукция дорогая, да, она дорогая, но она того стоит, потому что имеет высокое качество. По сравнению с тем, что мы имеем в аптеках. Там есть капсулы, которые тоже замечательные, но их усвояемость намного ниже и цена намного выше. Поэтому делайте свои выводы и, пожалуйста, обязательно комплексно, не только что-то одно, комплекса нужно, допустим, если это детокс, значит комплекс детокс, если это Парашильд и паразитарка, значит это должен быть Парашильд или Парашильд Плюс. И обязательно раз в год, особенно детям. Не надо бояться, нету передозировок, нету противопоказаний, может быть, какие-то аллергии. И да,
Мы не врачи, но мы отвечаем за свое здоровье и здоровье своих детей. И лучше делать профилактику, чем потом впоследствии дети будут лечить тяжелые хронические иммунные заболевания, которые очень тяжело лечить, а иногда они остаются на всю жизнь, такие как и диабет, и рак, который я перенесла. Никому не советую, поверьте мне. Поэтому следите за своим здоровьем, за здоровьем своих детей. И я рада, что вы все здесь с нами. Всем хорошего здоровья и доброго времени суток. Ой, Антонина, как вдохновляюще, как уверенно все это звучит и какие потрясающие результаты, потому что реально, что мы сами с вами в ответе за свое здоровье и за здоровье своих детей, родных и близких. А когда есть такие продукты высокотехнологичные, а самое ценное это у нас, ребят, я уже в начале зума сказала, что это система, и тот человек, консультант, сопроводитель, детокс-тренер, который будет вам степ-бай-степ рассказывать и показывать путь к здоровью, путь к долголетию. Мы не прощаемся с Израилем, и у нас есть еще одно свидетельство. Юлиана, если вы с нами, пожалуйста, включайте свой микрофон, и слово вам. Алхас. Здравствуйте всем, спасибо. Здравствуйте. Ну, начну я с этого, что мой путь к здоровью был всегда. Что значит всегда? Я с совсем молодого возраста всегда страдала тем, что я очень быстро поправлялась. Неважно, что какой бы продукт я употребляла, какую бы еду я не ела, я всегда очень быстро поправлялась. И у меня была такая зависть к людям, которые, знаете, вот кушают и не толстеют. И я думала, я всегда с молоду думала, как так? Почему вот я, когда питаюсь чем-то, да, я ем еду, обычную еду, которую готовят родители, которую готовим мы, или мы идем куда-то в кафе. Почему обязательно, когда я что-то покушаю, через 2-3 дня у меня обязательно поднимаются килограммы? И меня это всегда так мучило. И помимо к этому всего, еще плюс, когда я начала, родила 2 детей, мальчишек, у меня во время беременности началась выходить сильная проблема – это расширение варикозных вен. И я всегда думала, как же так? Почему? Я молодая девушка, молодая женщина. У меня вся жизнь впереди. Но почему? Я должна обязательно что-то покушать и обязательно поправиться. И почему должны были вылезти у меня эти вены? И вот это вот у меня самые 2 большие, серьезные были проблемы по здоровью, которые я всегда боролась. Всегда где-то было написано: помажь такой крем, у тебя пройдут, выпей там что-то такое. Но я все это понимала интуитивно, что это не будет работать. И через какое-то время, много времени, да, я начала изучать, что такое правильное питание. Перевернула весь интернет, книги, была у диетологов, у нескольких диетологов, профессиональных диетологов. И в принципе, да, правильное питание, правильно кушать, это поменьше кушать углеводов, практически не кушать углеводы. И в основном питаться чистым белком и клетчаткой, да, овощи и фрукты. Но ты когда это постоянно делаешь, 1 год, 2 года, 3 года, сколько организм может человека выйти. Когда ты ходишь куда-то в гости, там один тортик испечет, или тебя кто-то зовет куда-то в кафе, там какое-то лакомство. Но ты же не можешь постоянно себе отказывать. У тебя обязательно будут срывы, у тебя обязательно будут нервные срывы, потому что человек не может все время питаться какими-то одними продуктами. И было такое, что я попадала в компании, где пила коктейли, пила всякие разные БАДы, которые, да, я смогла похудеть, но от веса избавиться не могла. Но через какое-то время у меня пошла обратная реакция. Я не воспринимала тот продукт, который я пила. И, естественно, я начала опять поправляться. И вены еще больше стали выходить, потому что одна из причин, что выходят вены, это вес, давление и тому подобное. И началась у нас война, были стрессы.
у меня стала очень сильно стареть кожа лица. У меня появились вот эти вот обвисли вот эти места, брылья. Начала проявляться вот эта морщина, которая между бровями. Кожа начала обвисать, появляться морщины. Цвет лица был тусклый, зеленый такой. Мне нужно было накладывать на себя макияж, ну, наверное, не знаю, дабл слоем, для того, чтобы закрасить, замазать все вот эти вот негативные, то, что было для меня. И в один прекрасный момент я познакомилась, конечно же, с Coral Club. Да, это моя картинка, да? Я познакомилась с Coral Club, и вот мои результаты. Видно, да, всем, какие были у меня вены и какой это сейчас? Меня слышно? Да, слышно, конечно. И Ага, вот такие у меня результаты. Видно, да, всем, как вот до и после. Вот такое лицо. Это было в марте, год назад. Вот это вот тут чуть-чуть цвет темный. Это в марте, год назад. Вот это была моя фотография с макияжем. Вот с рядышком фотографии это было буквально, наверное, где-то полмесяца назад. Вот это последняя фотография. И компания Coral Club для меня открыла очень многие вещи. Во-первых, я наконец-таки могу кушать то, что я хочу, и не набирать вес. Для меня это было просто, ну, я не знаю, я говорю, ну, наконец-таки я нашла что-то, что оно натуральное, что можно принимать его, ну, минимально 2 раза в день, а в принципе желательно, конечно, принимать это больше для того, чтобы очистить печень. И когда я рассказывала, что я была у диетологов, хоть бы один диетолог сказал: Юля, почисть печень. Хоть бы один. Хоть бы где-то, где я смотрела, изучала, что такое правильное питание, хоть бы где-то было сказано почистить печень. Как только я познакомилась с этим и поняла, что нужно чистить печень, чистить свой кишечник, чистить свой желудок, пить правильную воду, хотя я пила воды очень много, я пила 3-4 литра в день, причем это не касаясь кофе, не касаясь чая. Для меня это просто произошло открытие. Вы видели, да, там я масочки делала, я настолько напитала свою кожу коллагеном, гиалуроном, всеми продуктами. Все продукты, которые чистят организм от паразитов кишечника, пью это постоянно. Я не беру это курсом, я пью это постоянно. Ну, не как Парашельт или как Коловада, да, как комплекс. А просто отдельно взять вот эти все баночки и пить, как там написано по инструкциям, я просто постоянно это пью. И Fun Detox пью все время. Я просто влюбилась в этот продукт. Пью, завариваю себе как чай. И я наконец-таки просто чувствую себя прекрасно. Я знаю, что я могу пойти в любое место, спокойно поесть любую еду, и я знаю, что я не наберу вес. Я психологически успокоилась. Я была все время в стрессе. Я не могла понять, да что ж такое. Я все время открывала холодильник, я его открывала, я его потом закрывала. Зная, что если я сейчас что-то поем лишнее, обязательно завтра у меня поднимется 1-2 килограмма. И масочки наши. Вот у нас недавно был марафон. Я хотела очень участвовать, но я сделала 1 раз, 2 раза, значит, до этого я тоже делала эти маски. Но я смотрю на фотографию, у меня нету разницы. Я настолько напитала свою кожу, и я даже думаю, девчонки все выкладывают свои результаты, а что я выложу? А лицо до и лицо после одинаковое. Настолько выровнялся цвет лица. Я не крашусь уже полгода. До этого я все время, из дома просто не выходила без мейкапа, без тонального крема. Причем тональный крем я покупала плотный, очень плотный, который закрывает все и не впитывается, потому что есть такие тональные крема, которые ты утром мажешь, вечером уже на тебя ничего нет. Сейчас я всю косметику, которая была косметикой, у меня просто лежит в стороне. Я крашусь только очень редко.
редко. И я просто мимо прохожу, я смотрю в зеркало, я понимаю, что я совсем другой человек. Как для женщины, я считаю, что это большой прорыв. Это когда тебе постоянно говорят комплименты. Я работаю в клинике, я вижу постоянно большой поток людей. Мне не то, что взрослые люди, да, мужчины или женщины, приходят по всяким своим проблемам, приходят, делают когда проверки, мальчики и девочки, которым 25-27 лет, они мне дают не больше 30 лет. И вы знаете, это такая уверенность в себе, особенно для женщины. Мои вены, наконец-то я от них начала избавляться. У меня был просто много-много лет комплекс, что я не могу не одеть ни шортики, ни платьице, ни юбочку. У меня уже просто гардероб, у него там нет таких вещей, как шортики и юбочки. У меня джинсы, брюки или длинные макси-платья. Сейчас я понимаю, что я, в принципе, через где-то, наверное, год я смогу спокойно носить красивые вещи, короткие вещи и выходить на пляж, не закрывая свои ноги всякими сеточками или вот такие вот штанишки есть, которые закрывают ноги. Я чувствую себя совсем другим человеком, я чувствую себя полноценной женщиной, и я это чувствую в окружении всех, кто находится у меня. Как это сказать, и это понятно, что этот человек видит это, как он видит весь мир, так это и как обратное лицо, как зеркало. Я считаю, что компания Coral Club надо не просто говорить и рассказывать, надо кричать об этом, спасать людей, потому что дети, особенно дети, начинать давать детям с раннего возраста для профилактики, для того, чтобы не было, вот как вначале мы смотрели видео, то, что за кишечники, да, они просто как унитаз. Это не кишечник, это унитаз. Детям для профилактики давать эти все антипаразитальный, белок, развитие мышечной массы, костной массы, мозговая деятельность. Потому что если мы сейчас будем смотреть на то поколение, какое оно есть, у нас дети полуздоровые. И если мы не будем брать в свои руки и поменьше будем слушать врачей и заниматься своим здоровьем с молоду, то нам будет счастье. Поэтому как только мы видим людей, обязательно рассказывать про этот продукт. Я считаю, что деньги это формальности. Тот, кто хочет здоровья, он найдет и деньги. Но я думаю, наверное, на сегодня хватит. Да, абсолютно верно, на 100% с вами согласна. И когда мне говорят, продукт дорогой, я говорю, ребят, вы забыли посчитать стоимость своих болезней. Когда человека припрет, он готов отдать все, чтобы не просыпаться с болями. Но я удивляюсь на людей, которые легко расстаются со своими органами, делают и трансплантацию печени, и убирают и матку. А причина вся в нашем кишечнике, в нашей печени, которая кричит «спасите меня» и подает различные сигналы, чтобы мы обратили внимание на них. А мы бежим, мы доверяем свое здоровье людям в белых халатах, потому что их этому учили. Но, к сожалению, замкнутый круг и тупиковая ситуация. Врач, аптека, аптека, врач, симптомы снимаются, причины остаются, проблемы не решаются. И мы сейчас говорили, Юлиана рассказала за Fun Detox, это действительно чудо-напиток, это достояние ученых, южнокорейского ученого, который разработал этот продукт и 13 лет своей жизни посвятил на разработку данного вкуснейшего напитка, натурального, безопасного. Но он творит чудеса, ребята, творит чудеса. Он спасает вашу печень, а печень – это фильтр всего организма, а фильтры нужно менять, либо чистить. И у нас есть живые результаты, которые вот сейчас Марго
Малаканова поделится своим результатом, когда ей несколько лет назад поставили страшный диагноз – цирроз печени, а дальше рак. И сказали, что жить тебе осталось совсем недолго. И вот скажите, пожалуйста, она думала, что продукт дорогой. Ей сказали 6 месяцев жить. Продукт дорогой. Да нет, конечно. И сейчас мы видим эту красотку, скоро мы будем отмечать юбилей через месяц, да? Посмотрите, как наши девчонки и мальчишки просто возрождаются, становятся красотками. Отчет возраста уже идет в обратную сторону. Появляется уверенность, появляется вкус и радость к жизни. Мы любуемся собою, да, и несем это в массы. Марго, тебе слово, поделись, пожалуйста. Я знаю, что у тебя есть фантастические результаты благодаря нашей концепции здоровья. Я не говорю, что вот один напиток решит тебе проблему. Нет, ко всему мы подходим комплексно. Нельзя одной баночкой решить все проблемы по здоровью, потому что мы состоим из 12 систем, которые нуждаются в уходе. Поэтому мы подходим пошагово и осознанно, комплексно. Марго, тебе слово. Всем привет. Сергей, улыбнись, тебе очень к лицу улыбка. Я не просто так одела костюм. В начале зума я была в свитере, но сегодня я буду говорить о том, я думаю, что всех это порадует, как женщин, так и мужчин. И я буквально недавно с огромного мероприятия, которое называется ЗДЗ, там, где рождаются звезды, там, где люди делятся тем, что они получили, своими результатами. И один из результатов я ухватила и привезла сюда. И сегодня я с вами поделюсь. Я знаю, что еще никто не знает. Она мне рассказала это в кулуарах, девушка. Ну, давайте начнем с того, что 6 лет назад действительно мне поставили очень страшный диагноз цирроз печени, и дали 6 месяцев жить. На 5-й месяц мне предложили химиотерапию, я отказалась, написала завещание и улетела на следующий день или там, через день в другую страну к дочери умирать. Но не тут-то было. Моя по одноклассникам рассказала мне, что есть такой продукт, который восстанавливает здоровье. Правильно Наталья заметила, и предыдущий спикер, девочки сказали, что продукт и дорогой, но слово «дорогой» – это понятие растяжимое. Относительно чего? Когда тебе ставят такой диагноз, и не дай бог его услышать, и многие из нас слышали такие диагнозы, ты не смотришь на деньги. Почему? Потому что жизнь – это такая тоненькая ниточка, которая буквально ворвется вот одним мгновением, одной секунды, и все. И все твои капиталы сбереженные, они тебе больше никогда не пригодятся. И вот тогда, в тот момент, вы понимаете, что деньги ничего не значат в этой жизни, если у вас есть проблемы. И вот этот мой путь начался 6,5 лет назад. И я хочу сказать, что правильно на всем протяжении нашего зума каждый спикер о том, что нужно подходить комплексно, системный подход. Это то же самое, я считаю, как повар. Если мы варим борщ, должно присутствовать мясо, правда? Если этих ингредиентов нет, то это щи. Это вкусно, но это... И я хочу сказать о том, что когда я узнала, что вот этот напиток появился, для меня там сколько-то лет назад, я посчитала, что это дорого, несмотря на то, что я... Но когда я начала пользоваться этим продуктом, всего 1 стиг в день, у меня стали улучшаться результаты по крови. Каждые 15 дней я сдавала анализы, и мои результаты были все лучше, и лучше, и лучше. И мой консультант Елена Окладова, она как раз-таки рассказала мне, что если ты увеличишь дозу, то процесс пойдет гораздо быстрее. И воды, и еды. Еда – это наши витамины, а вода – это наша коралловская вода. Я в тот момент пила по 12-14 бутылок, бутылка 750 грамм. Многие говорят: ой, неправда, не верю, никому ничего не собираюсь доказывать. Это моя жизнь, это мой опыт, и я делюсь им. 14 апреля мне будет 50 лет, и я никогда так себя не чувствовала, я никогда так не выглядела. Знаете, у нас на мероприятии был доктор Александр Новоселов. Он доктор, профессор, академик, там все регалии, все погоны, какие только есть, они есть у него. И он
Значит, у него есть такой прибор, который измеряет ваше здоровье. И вы знаете, сидело много людей, и когда он меня измерил, он говорит: вы знаете, что ваш биологический возраст, ну вот сколько бы вы думали, он задал вопрос публике. Они так, ну, молчат, сидят. А он говорит: а вообще сколько вам лет? Ну, полных по паспорту. Я говорю: ну, 59 с хвостиком. Он говорит: а вы знаете ваш биологический возраст какой? Я говорю: ну, примерно 27. Это я так. Он говорит: 37. И когда люди в зале вау говорят вот так, он говорит: а теперь спросите ее, наверняка она пьет много-много лецитина. Он говорит, спрашивает меня: сколько вы пьете лецитина? Я говорю: 20. Он говорит: вы слышали? Лецитин – это тот материал для строительства наших клеток и продлевает жизнь, строя оболочку, мембрана называется, клетки, которая продлевает жизнь клетки, и человек становится здоровее. Посмотрите, говорит, на энергию, посмотрите, как она двигается, посмотрите на ее походку. Она не швыркает ногами, как бабушка, она летит, у нее летящая походка, ей не дашь 60 лет. Вы, говорит, понимаете? И одна из девочек тут же замеряется, и ей 54, по-моему, года. А он ей говорит: как вы думаете, какой ваш биологический возраст? Ну, все молчат, он говорит: 71. Она чуть со стула не упала. И понимаете, когда, а сколько ты ешь лецитина? 4. А теперь разница. 20 и 4. Так я вам больше скажу. Я такая гордая, говорю: я заказала на скидке 20 банок. Он говорит: а я, Марго, 83. И мы потом с ним беседовали, он говорит: а вообще бы тебе хорошо пить 27, ты будешь выглядеть просто потрясающе на обложку любого журнала. 27 в день. Это я никого не призываю, но я могу сказать точно, что я лецитин ем 1,5 месяца, по 20 штук, ну плюс-минус 18, 22 там где-то. Но сейчас я знаю точно, что я буду пить по 30 в день. Но и это еще не все. Дорогие мои, все знаем, что наш уникальный напиток, он работает с печенью. Ну а сейчас я вам покажу одну простую вещь. Записывайте. Берем стакан теплой горячей воды, высыпаем наш любимый Fun Detox. Внимание! Липостик. Размешиваем. И наслаждаемся. 2-3 вот такие стакана. Ребята, сейчас я вам покажу. Кто видел меня, кто был на ЗДЗ? Я вижу девушка в красной кофточке. Угу. Вы меня видели на сцене, или не на сцене, правда? Вы видели меня, почему я одела этот костюм. А теперь скажите, не велик ли мне стал костюмчик? Давайте, вот человек, который меня видел. Я хочу сказать, что с Израиля прям он великоват что-то, по-моему, а? Нет? Марго, Вот ты была в девушка... Израиле на нем, да? Нет, я не была, я была в другом. Это новый костюм, который я заказала для выступления на мероприятии. Я стояла на сцене. Ровно сколько мы там? 12 дней. 12 дней, даже 12 дней нет. 3 раза я пью, и я встретила девушку, которую я полгода, ну, побольше, чем полгода назад видела. Она была очень полная, прям очень полная. И тут я вижу, я вроде лицо ее, а идет стройняшка. Я подошла к ней и говорю: что ты делаешь, что ты? Она говорит: Марго, не поверишь, подслушала где-то у кого-то на каком-то зуме про вот этот напиток. Думаю, ну я его и так пью, я тоже пью, но все в отдельности. Она говорит: тепло-горячий, но не кипяток. 2-3 раза в день. Что он делает? Мало того, что он начинает работать с печенью, удаляет все ненужное и все грязное, а в этот момент заходит липостик, который убирает жиры. Он же у нас разработан для того, чтобы убирать висцеральный жир, внутренний жир. Не тот, который вот уже здесь, а тот, который внутри нас, который облепляет наши органы. И вот этот симбиоз, он дает уникальный. Я вообще, это, знаете, я сегодня это узнала. Я позвонила Наташе и говорю: Наташа, я хочу рассказать. Мне нужно было сфотографироваться для одной вещи. И я спустилась вниз в отеле, думаю, возьму сертификат, который мне выдали, и просто сфотографируюсь. Одеваю и не понимаю, что случилось, что приключилось. Это вообще, конечно, это, ну,
Вы видите? Реальные Татьяна, результаты, видите? да, ты купила буквально 2,5 или 3 Результат. недели Вот, назад этот костюм. да. Да. И, значит, вот смотрите, и у нас есть на акции сейчас Грифония. Грифония – это уникальный продукт, я теперь поняла. Ну, первое, улучшается сон, улучшается настроение, улучшается самочувствие. Вот нет этой паники, нет такого куда-то идти, что-то вот, знаете, вот нет вот этого Тревожность. переживания, как тревожность, да? И ну, вот, знаете, у меня выступление, а меня, как обычно, всегда трясет. И тут я думаю, так, подожди, ну дай я 2 выпью. Я перед выступлением за час выпью 2 штуки. Я сидела, мне было так хорошо, я думаю, боже. Я буквально после выступления заказала себе много Грифоний. Я пью ее 1 утром и 2 на ночь. Сон, как у младенца. Но самое главное, что ты просыпаешься тика в тику без будильника. Завожу на 7, без 5 я стою. По-моему, она сейчас есть на акции, я не знаю точно. В Да. общем, я думаю, что и мальчикам этот рецепт очень подойдет, потому что он Благодарю, очень прост. Марго, да, продала мне еще лецитина, прямо сейчас заглотнула 6-7 капсул, господи, а я пью их по 10 штучек в день и считаю это много, оказывается, это капля в море. Сам президент нам говорил, что нужно минимум 15 лецитины, а мы пьем там от силы на программе 4 штучки, это вообще ничто, ну хотя бы это, потому что люди вообще лецитин не принимают. А это профилактика Альцгеймера, это наш интеллект, это наша память, это хорошее зрение. У нас люди очки снимают после программ. Это здоровая, опять же, печень и текучая желчь, у кого проблемы с поджелудочной. У нас еще один результат. Ты, Марго, что-то хотела добавить? Нет, все, я просто про очки. Я, когда читала мелкий шрифт, я одевала очки. Я забыла, что такое очки, и читаю мелкий шрифт. Вообще фантастика! Вы представляете, что происходит? Омоложение, оздоровление. И реально никакие деньги мира тебя не сделают счастливым, если ты больной. Вот. У нас еще есть результат Анжелы Фалачай. Анжел, если ты здесь, да, потому что на сегодняшний день очень актуально гуляют вирусы по всей планете, по всему миру. Кашель, высокая температура, слабость, недомогание. И как же помочь организму в этот момент, чтобы не бежать, сломя голову, не покупать антибиотики, потому что антибиотик разрушает всю микрофлору в кишечнике, и потом ее восстановить очень сложно. Там будет как словно лес после пожара. И у нас всегда под рукой наши любимые продукты. Анжела, ты с нами? Да, да, всем привет. Тебе слово. Какая прелесть, девочки, мальчики, какая прелесть иметь вот такие классные Zoom, когда мы делимся своими лайфхаками, те, которые не прочитаешь в книжке, те, которые вот нельзя, только можно услышать из уст в уста. У нас все есть для этого. И вот однажды вот такой же Zoom, на котором я увидела Анжелика Моисеенко, поделилась вот таким простым лайфхаком, который спас мне жизнь. Это она говорит, не поверите, сегодня просыпаюсь и болит горло, кашель начинает душить. И я беру одну паударку и начинаем рассасывать паударку. Ну, я так никогда ее так не делала, не принимала, хотя с паударкой знакома уже абсолютно давным-давно, но вот пришел момент, вот примерно неделю назад просыпаюсь и просто невозможно, горло опухшее, что-то произошло, вот прям такой скрач, кашель начинает душить. И вот здесь я вспомнила паударка, я бегом к паударке, взяла одну паударку и положила ее просто на язык, немного не совсем обычное вот состояние, да, когда ты рассасываешь капсулу, и у меня была с селеном, а это немного кислая, да, вот паударка, и я легла спать опять, потому что это было посредине ночи, и я просто просыпаюсь утром, мне хорошо. Немного следующий день я почувствовала головная такая боль, голова в тумане, и понимаю, что организм с чем-то борется. Естественно, Silver Max на тот момент у меня не было, который нам всегда помогает в таких случаях, да, это снимает противовоспалительные, то есть действия, это то, что первая скорая помощь. У меня была паударка, у меня был H-500, который на то время да, днем я пила H-500 5
3-4 раза с горячими кружками воды Coral Mine. И следующий день я ложусь спать, опять днем вроде было уже хорошо, а на ночь опять просто начала вот раздирать горло, понимаю, подниматься кашель. Я понимаю, вот этот вирус, он ходит по всей земле, потому что я провожу консультации, просто каждый второй жалуется о том, что вот что делать с кашлем. И я опять беру паударку, и практически я с ней даже заснула на языке. Просыпаюсь, опять выпила горячую кружку воды, и на третий день я поняла, я опять как новенькая копейка. Поэтому 2 дня у меня никогда еще такого не было. Если что-то получалось у меня в организме, это проходило, ну, неделю минимум. Сегодня вот на таком лайфхаке с паударкой я просто как копейка за 3 дня. Поэтому пробуйте, работает на все 100%, потому что паударка – это то свойство, которое снимает воспаление в организме. Это противовоспалительное, противовирусное. И обязательно имейте вот этот пакет 911. Конечно, это МСМ, паударка, Silver Max. Это вот эти 3 продукта, которые вот, ну прям вот если горло, что-то, температура, вот прям вот эти 3 продукта, они помогут выйти вам из любой ситуации. Естественно, все, что мы ложим в воду, это H-500, Coral Mine и Pentacan. Ну, естественно, ассимилятор советую под язык, если что-то, вот температура тоже, это фермент, который помогает разбирать все, вот то, что у нас сгущается в нашей лимфе. Поэтому вот этот мой последний результат, хотя имею результатов очень-очень много за последние 6 лет. Благодарю, Анжела. У нас сегодня столько лайфхаков. Я тоже для себя на заметочку взяла. Думаю, что вы тоже для себя кое-что записали. А если вы новенькие у нас сегодня и еще ни разу не проходили нашу концепцию здоровья, я думаю, что у вас сегодня никаких сомнений не останется. Что вы уже сегодня или утром, если проснетесь, пойдете в наш эко-магазин и закажете для себя пошаговые программы, которые восстанавливают наш организм на клеточном уровне, шаг за шагом. Все очень просто, легко, ой, я куда-то пропала, и доступно. Вот. Ну, а на этом мы наш Zoom заканчиваем. И до новых встреч, до следующего вторника. Благодарю всех спикеров за ваши свидетельства, за ваши яркие, вдохновляющие результаты.